Всем привет! Сегодня мы поиграем в котика Бубу на планшете. Сейчас мы его покормим. Смотрим, и 3 кота. Это точно вот это получается. Сайт. Давайте немножко поиграем. Давайте еще раз нажмем. Сейчас разогнаться. Бензин. Блин, я испугалась, что это кота, если кота, это на машине, вы знаете, что я просто не хочу показать. Блин. Ну, давайте пока все поиграем в рыбку. Хоп. Щуку. Просто вот угрей нельзя.